Всем привет, Руси! Сегодня я не знаю, не знаю что сказать вам. То ли хочу выложить, то ли нет. Хотя, если вы чуть почитаете это видео, зараз, значит, все-таки я себя пересылаю и выложил все. Не знаю. На скреп я все еще мог для вас, друзья. Там неудачи Будуть трохи удачливі відкриття контейнерів некоторых Могу, от що сказати, мені так не везло в последнє время, що в мене було, ну, взагалі, не було можливості записати для вас відео. Там некоторі моменти очень старі. Що ви Ну, ви, короче, грубо говоря, ви, ви побачите там. некоторые моменты, ту же старые еще в прошлосезонные или позапрошлосезонные там пропуски, типа, надо получать. Как-то так. Что еще можно сказать? Да, подумайте вы, что я ленива срака. не, не снимал видео. Можно так сказать. Зараз я... Да, Думав над нову. Ну, яку ігру можна іграти. Я думаю, в основному в мене можливості ограничені. Так, да, я зможу іграти. Потім я сподіваюсь. Не буду, ну, сподіваюся, буду стріми проводити. Я ще не знаю точно. Стріми в основному будуть проводитися. вихідні. дни або в будни, я не знаю. Но если в будни, то это будет вечером. Чтобы вам было удобнее и мне. как так. Так, что еще надо сказать такого? Набрехать не набрешу, но вот скажу, скажу, сказать скажу. Кто из вас в основном, там, не знаю, фильмы какие-то дивится, например, або читает там мангу, книжки какие-то. Я хочу узнать ваше мнение. Вот такая вот. Недавно я сидел в ТикТоке. Там мне очень много всякого, ну, можно сказать, лохотрону попадалось. В некоторых были показывали, типа, айфоны кому-то раздавали. В некоторых видео, типа, как вам правильно сказать, гроши раздавали. Это все лохотрон. Могу так сказать заранее. Лучше навидеть на, на такую чепуху. Думал я. Ну, все равно проверю. Я там писал в что лохотрона навидеть на такая. Мои комментарии удаляли быстро. Ох, какие шарлатаны. Как-то так. Что ж, сейчас буду заниматься другой частью видео. Не знаю, понравится вам так или нет. Ах да, в этом видео, в самом конце, я вставлю, как один, первый раз я сыграл на бабахе. Не пятый раз, не десятый, не двадцатый, а первый раз. Такие вот особенные моменты при покупке танка ты такой хочешь, у меня такое желание, давай-ка первый бой, мы запишем это на... Ну, на, на, стрим, ну, типа, чтобы на память. И вот что, что с этого вышло. Я очень хорошо сыграл. Ну, вы, в основном, вы там побачите в конце. смотрите до конца. Видео вам понравится, скажу заранее в основном, можно так сказать. Зараз, между параллельно с этим, пока я записываю в ЦБГСВ, у меня обновлялась Капкап. Ладно. Про спойлеры? Ну да ладно. Какой программой пользуюсь? Ну, мне она вроде бы удобно посоветовал друзья. Так что вот что скажу. Скажу. Я не висипаюсь, не висипаюсь нормально. Мені дуже погано. І. Я хочу спать. Я не знаю, як ви люди, які взагалі можете не спати двоє і троє з суток. Я не знаю, хто такі є. Пишіть в комментаріях або ставте лайки. Я попробую сутки не спати. Ну не сутки. Ну да, вроде бы сутки. Да. Я проснулся в 9. Ну, ч в 8, я точно не помню. Я тогда да, трохи в час, либо в 2 часа ли спать. А проснулся в 8. Ну я помню, что вроде бы в 8 было 30 или 8 20. Так что как-то так. Так, программка у меня уже обновилась, тихо. Я уже зашел, проверил. Что еще могу сказать? опять картридж выделывается. Можно сказать так. Я понаходил пару игр, в которые я, возможно, буду играть. Конечно, это вам не танки как, а кое-что по-другому. Это куда лучше. У меня FPS не будет жрать так быстро. Я, конечно, попробував в кое-какую ігру зіграти. Да. зіграв, блядь. Очень класно. Можу так сказати вам. О, господи. цей FPS такий був поганим. Я був, був просто в шокі з цього. Ну, я потім удалив з концами цю ігру. Ах, да. Перший, можливо, чи перший, чи... третій. Стрім, коли буде. Я ще не знаю точно. Я предупреждаю у вас зарані. У мене інтернет дуже поганий. І якщо ви мені не вірите, давайте так. Набере під цим відео там определену суму лайків. Я зараз поки подумаю, поки буду з вами говорити. І тоді, вже, коли набереться определенна сума лайків, я виложу відео, як. у меня с интернетом во время боя. Неважно. Я запишу, как я играю. Любый. И в этот момент вы посмотрите, какой у меня пинг и лос. Ну, вот это вот вы знаете, там же под, в, в левом нижнем углу есть карта. И тут под, под этой картой есть пинг и лос. Ну, кто не знает, конечно. У меня это был такой ужас, я был в шоке. Пинг прыгал аж до тысяч, аж до пяти тысяч. Я просто в эти дни не играю в загале. Хоть повезло, что в некоторые моменты я могу зайти там поиграть себе спокойно. Сейчас, конечно, все уже знают, потому что уже проводились стримы. Новый ивент начался. Да, мне пришлось 60 дней прем-аккаунта просрать. И я в кучу бустеров попродавал. Бустеры к золота я не продавал. Ни в коем случае не продавать-то. Кажу заранее. Я их просто коплю и потом уже трачу, чтобы все больше, больше и больше у меня было голды. Хоть что-то. Так, что еще? Ах да, забыл сказать. На камеру, когда я, ну, когда я запис, включаю запись экрана, я открываю сундуки для вас. И вот такие вот моменты, когда я открываю эти сундуки, мне ничего не выпадает на эту ну, на запись экрана. Теперь, дорогие друзья, у меня вопрос: а почему, когда я выключаю запись экрана, у меня выпадает десятка? Так, да, я вам скажу так зарані, ну, скажу зарані. Мені випала десятка. Я в этот момент поставлю якийсь скріншот, щоб ви побачили, що це за десятка. Я був в шокі. Звісно, в мене була вдруге десятка, яка в ангарі стояла, ВЗ-ка 115А. Я, возможно, вставлю скріншот, як... де вона продана, потому що вона у мене в її в ангарі вже нема давно. Я зараз граю на других танках. Я продав ту ВЗ-шку. Я, так, ви скажете, нахрена? А от так, тому що я колись играв на неї кілька боїв, Воно мені не понравилось взагалі. Мене шьють вперед, як ніфіг делать. Я таки подумав, ну нафіг, Я лучше візьму, верну AMX M4 ML54. Він хоча б получше. Я хоча б знаю более-менее, як нам грати. Вот как-то так. Конечно, у меня был выбор между объектом. Ну, десятком, СССР, ПТшка. Я уже не помню название. Я давно уже не... Ну, я уже недели две так не играл. Меня надеюсь, что я еще не выиграл с клана. <laughs> Можно он так сказать. Пока все это время я думал, что для вас занимать, я выбрал игры. Да вы все либо террария. Да, у меня есть террария, кстати. Эмонкас. <laughs> Потом якась качка. Вот этот вот убийца качок. Я ее так называю, эту игру. Хотя это, эта игра наподобие как Эмонкас. Но там в основном ну, ты играешь за качку и убиваешь либо противников, ну, тех, кого надо, членов экипажа, або играешь за члена экипажа и ремонтируешь на все. Ну, вы, короче, знаете. Зачем я вам это рассказываю? Да, скажу вам так. Мне было дуже, дуже скучно. Я не знал, чем себе занять. Либо пойти по шкарапсинку удариться, чтобы пришла какая-то идея. Либо выпить пейсяшку, чтобы на, на кайфе с вами балакать. Ну, записать голос скажу так. Я еще раз более взбодрился. Да, я выпал энергетика, чтобы <laughs> с вами хотя бы нормально пообщаться. Да, мне дуже скучно. Кто, блин, думает, о, у меня сейчас пойду в танки, выбью десятку. Угу. Не так-то легко. Могу тебе так сказать заранее. Свою десятку я не знаю, что я делал, я либо молился богам, чи кому, но они мне выпадали. Но скажу вам заранее, ребят, никогда, ни в коем случае не продавать их. Они хорошие, неважно какие. Я продал один танк, десятку, потому что я знал, я на нем не буду играть. Он для меня дно, Я ні в коем случае на ньому играть не буду. Я його продав. Я знаю, на чому я буду грати на чому ні. Т-22 Medium. Як ви там. Я медіум, у мене по англійському. Ну, краще українська звучка у мене там стоїть. Чи. Блії. Не озвучка, а вот этот вот, український язик стоїть. Так що у мене там всі названня танка на англійському. Кроме СССР. там по русскому написано. Это так. О боже, я ж в шоке. Вы думаете, почему я в шоке? Так я еще трохи не отошел от, от этого танка 10 уровня. Если я сейчас не забуду ставить э скриншот. Ну, конечно, надо было мне сейчас найти. Если я на тупану и не сделал скриншот, то это вообще филово. Так вот, в чем дело. Когда я продал эту десятку, я же знал, для меня это будет бесполезно. Сейчас вы подумаете, в чем дело. Я просто обрезал в некоторых моментах голосу. Ну, диктофон. Я аж записывал на диктофон, потому что он куда лучше, чем вот эта вот запись голоса на этом Xbox, Xbox Bar. Game. Ну, короче, вы поняли. Понял, на стандартном записи. Как он записываю там голос, там вообще полный дно. Я даже не лезу туда, я просто вырубаю звук там, ну, дик, ну записи голоса и все. И дальше открываю по-своему. Сундуки там играю, когда я записываю. Вы там не почуете никогда. Максимум, что вы оттуда этих видео почуете там, как я открываю контейнеры и все. Або, якщо вдруг і буде, я просто-напросто напр... убираю звук і ставляю якусь музичку, щоб вам було удобніше. Ну, як то так. Поки не забув ставте лайки, подписку і коментарі, щоб було проще. Конечно, жалко, що ви коментарі не ставите. Ну. Но... Ой, не коментарі, а лайки, лайки і подписки. Для меня это немного грустно. Было бы классно, если вы ставили лайки и подписки, чтобы кнопка подписаться была сира. Ну, как-то так. Все, сказать я вам сказал. Не знаю, это получится видео. Я все это время с вами был, Мне такое себе, конечно, не так сильно, что не нравится, но. Хоть язык занятый. Не, не думайте, не придумайте тупую шутку насчет этого. А то я вас сам попридумаю. Как вы ви будете выглядать? Шут, Шутники. Классный, блин. Ах, могу так сказать. Сегодня был, возможно, вещий сон. Не знаю. Передайте. на продавать чешо, что? Ну, пока я пойду в бои, буду собирать куски золота, там, через на танк. Я ж не просто так все, все то слив ресурсов сделал. А для того, чтобы купить новую, новый танк. Або сделать, открывать контейнеры. Я не знаю, как мне повезе. повезет. Повезет или нет, вы побачите. А хотя, я, возможно, буду и открывать эти контейнеры. Нафиг этот танк. Побачим. Сможу я новый, новый танк, какие-то новые танки обрести или нет. Конечно, если это имба, я их оставляю. Я продал очень много коллекционок. Среди них был из 2H, Type э, 59, Потом, кто там. Я очень много попродавав, я вже не помню. Я вставлю оттуда вот зараз скріншот, які танки я продав 8. Золоті я просто поубираю, повирю... щоб вони не мішали. Я їх верну по-любому. Вони вернуться на раз 2. Я помню, в некотором відео, где-то у мене було, що сохранилось. Де я вирізав. ой, снимал, как когда они поменялись на коллекционки, Некоторые танки. Я их вернул за серебро, а продал уже за золото. Вот такие у меня был класс. Можно так сказать. Ну что ж, друзья. Всем пока. До встречи, И могу сказать вам так. Пока вы все это время слушали, я, возможно, после этого записи голосу, ну, после монтажа видео, я пойду сразу в танки. Открывать контейнеры. Ну, у меня будет два варианта. Открывать контейнеры или же сразу пойти в бои, и, чтобы получить новый танк. Нормальный. Ну, я бы там бачил. У меня такие варианты. Конечно, за 9 дней я не знаю, по ВЗ чи не, Но все-таки я думаю, что я пойду открывать эти контейнеры. Это все-таки там получишь не один танк, а несколько. И, конечно, если тебе не понравится, не понравится танк, ты его просто продашь и все. Ну, я его продам и все. Я, я помню, либо кому-то выпадала девятка, но я сомневаюсь, что там есть девятки. Как-то так. Ну что ж, в этот раз на все сто. Буду прощаться с вами. Ах, грустно немного. Ну да ладно. Ладно, друзья. Всем пока. Ставьте лайки, подписка, комментарии оставляйте, чтоб я почитал ваши комментарии. Мне вот интересно. Вам нравятся такие варианты? Я, какие у меня не, неудачные открытия? Или удачные? Если неудачные, мне, блин, придется снимать, как мне никогда ничего не выпадет. Это жалко. Ну, конечно, я буду от вас э, вскрытую открывать пару контейнеров, чтобы повезло мне хоть чуть-чуть. какие-то там шесть, семерку, чи восьмерку. Восьмерок у меня и так дофига. Ну, как-то так. Ну что ж, всем пока. И до встречи!